Совет ветеранов Дарницкого района города Киева очень обеспокоен теми событиями, которые происходят в последние дни в столице Украины. Я имею в виду противостояние двух сил, которые, с моей точки зрения, путем экстремистских выходок некоторых элементов не приведут ни к чему хорошему. Весь вопрос состоит в том, что Украина, оказавшись в очень тяжелом положении экономическом и в ряде других областей общественной жизни, в очень тяжелом предкризисном состоянии, сегодня именно, по мнению многих ветеранов, которые прошли все годы своей службы, знают, что такое война, что такое противостояние и какой урон она наносит народному хозяйству страны. Поэтому ветераны видят единственный путь примирения для дальнейшего благополучия и народа Украины и, и нашего государства. Это единственный путь, путь мирных переговоров и достижения консенсуса, который бы позволил открыть все возможностей для успешного развития экономики, политики, государственного укрепления строя и так дальше. Противостояние на Крещатике пролилась человеческая кровь. Мне лично, как человек, который носит погоны, очень жаль, что последние события кончились смертью представителей правоохранительных органов. И я с трудом понимаю состояние тех семей, которые утратили отца, сына и так дальше. И это, казалось бы, в мирное время. Поэтому высказываю и призываю всю общественность к тому, чтобы только мирным путем можно будет решить все проблемы, которые стоят сегодня перед нашим народом и государством. А теперь позвольте поздравить дарницкую общественность, поздравить ветеранов с приближающимся праздником Днем защитника Отечества. Этот праздник всегда был центром внимания не только одной половины населения, я имею в виду мужского, этот праздник всегда ценился в нашем государстве и в прошлом и в позапрошлые века. И я надеюсь, что и сегодня народ поймет значение самого слова «защитника Отечества» и значение необходимости защиты нашего общества. Вот мирное решение вопроса сегодняшнего дня, которое разрешается, к сожалению, на Крещатике, и является одной из форм защиты нашего Отечества.